матушки природы весь год дела дела, хотя в ее-то годы и отдохнуть могла. По расписанию строго живет она давно, ведь времени немного, а дел полным полно. Весной проснется первой, разбудит птиц, зверей и почки на деревья раскроет поскорей, воды черпнет из речки, дождем умоет лес и солнышко как печку растопит свет небес. Полно заботы летом, спешит природа в сад, Полит все ярким светом, деревьям шит наряд, А ягоды скрипают, отравы а и цветы, Все нужно ей, как маме, успеть до темноты. Вот Должна и она под осень устроить листопад, Помочь березкам сбросить потрепанный наряд, Собрать картошку с гряда, сжечь листья из садов, Все привести в порядок до первых холодов, но вот и снег кружится, становится темно. Природа спад ложится, сначала началом зимы. Укрыв ее метель, не набивают сны. Спи, матушка, в постели, и На жила зима в избушке, она на солила в, салила, в кадушке. Она сучила пряжу, она вковала холсты, ковала ледяные, да две камни мосты.